страница рукописи. Ага, ты сейчас встретишь тоже. Я понял. Я понял. Блядь! Я не знаю, что это.
Ой, напугал, блядь. А, форточка открыта. Я-то и думаю, что мне холодно-то, блядь. Где этот подвал? Thank you.
Как мне с этой картой, блядь, ориентироваться, нахуй? Где блядь, прачечная, какие-то прочные. Я спать не Блять, не карта такая, конечно. Сейчас я тут долго буду лутаться. А, погоди. Нихуя не она. То есть это не та. Скорее всего, да. Это не тот дом. Блять. Это надо съебать. Пишите здесь на карту. А, ну вот. Молодец, я так и не нашел. Что там такое?
Так, иди мне тут подвал, блядь. Ага. А, вот вижу. Я застрял, блядь, я не знаю, где подвал, блядь. Потому что это у нас другая карта, она сюда не относится. Видишь, она не пишет неизвестная карта. Я вообще к этому... Надо. Во-во. Короче, на улице, блядь. Подвал, блядь. Подвал находится вообще на улице. Вот он, сука, подвал, блядь.
Я нашел его нахуй. А, смотри, текстуры тоже не. Значит, от карты зависит. Блять. Поеботина, блять. Ну-ка, это что, дверь, что ли? Там код написано, да? Нет. Я знаю код. 374. А уже заспалили, вот он, 3-7-4, да, 3-7-4, а, 2-7-3, блядь, 2-7-3, я молодец, я красавчик. だから、電気だな。シンセアビーバーをランタンの片方とも離さない。誰かが彼女と共にバスルームにいる暗闇の中で。 暗い水が彼女の中に押し入る。彼女は叫んだ。 Прачечная. Хейтит. Куда оставлять-то его?
А почитай гайд. Комната отдыха. А, туда. Запутаешься в этом подвале, ёб твою мать. Выход. Выход, нужен выход. Так, сюда. Сюда. Ага, вот труп. Все, распомнил. И наверх. Оп. Фу, теперь комната отдыха. И что, и куда надо вставлять? Ай, повести и предохранитель в генератор, блядь. Где тут генератор? Пиздит мне, кажется.
в подвале есть сырой, блядь, конечно, убивать будет. Что делать? Явно не здесь. Блять, вот же сука.
Все остальное прачечные, блядь. Блять. А шо, блять, а как туда пройти, нахуй? Со стороны прачечной, блять. Да, блядь, я застрял. А. Где открывается дверь? Нихуя не пойму. Рядом с котельной будет нужен щиток. Но чтобы подача электричества, нужен предохранитель. Рядом с котельной, блядь. Блядь. Ебаный, сука. Вот он, нахуй. Пизда, блядь, наверное, нашел, нахуй. Ебаный, бро.